и оставаться на рабочем месте. То есть теперь новая схема. Вы работаете только без денег. И об этом вчера и сегодня по центральным каналам. Да, я говорю, это по Донецкой области. Я не говорю город Донецк Я просто один случай. Это первое. Второе. Проблема давно. И я как отец, маленькую дочку свою в садик который водил, это та проблема, что недостаток финансирования питания. В дошкольных учреждений. Но я так понимаю, что проблема, правда, да? да? Я я так понимаю, что что эта проблема и в школах тоже или или есть и значит, что, что говорят, э, ну, их винить. А это, Нельзя э, нянечек и воспитатели, заведующих э, садиками. Они молчат. Но родителям говорят, готовьтесь, денег на питание нет. То есть ситуация какая? Даже если родители сдадут деньги, это незаконно, с данные деньги, кто будет закупать продукты? Это тендер, это отбор, ну то есть это целая процедура. То есть у нас нет денег на то, чтобы кормить детей, и нет денег на то, чтобы платить людям, которые заботятся о наших детях. Это и воспитатели детских садов, и учителя. Это первое. Второй вопрос, который это для вот этого <соцентричный> нашего раз, раз. для вот этого нашего черного списка. То есть я обвиняю в этом Уря Тазарова. Улья Тазарова. Ну понятно, на местах кто за это отвечает. Знаменитый наш областной совет, это за это ответственный губернатор. Если, если даже финансирование из бюджета э, центрального, но они должны настаивать, они должны бороться. Я не думаю, что у их детей такая проблема. Я не думаю, что их детей э, не кормят в тех заведениях, в которых дети должны. Да, забудь, да, не в Лондоне. Вторая проблема, которая у нас в Донецкой области, это незаконные захваты земли, разработки всевозможных карьеров, сбор неофициальных металлоломов. То есть что такое металлолом? Это режут конструкцию в полях. Это как только заканчивается сезон, дачных участках или в своих домах и люди выезжают и остаются без присмотра это вырезаются заборы это воруется металлическая посуда тянут все снимают воротины с ворот воруют все у собак цепи воруют большая проблема заходят на кладбище таблички снимают там же цветной металл карьеры вот допустим наш Синоватский район там десятки карьеров неофициальных которые просто воруют ультраз, они даже не стесняются. Мы написали десятки запросов во все инстанции. И ответы, отписки, и кража продолжается, хищение продолжается. Поэтому с некоторых пор мы меняем формат наших Майданов. Понятно, что власть плохая. Понятно, что Азаров, они далеко. Они за 750 километров отсюда. А есть те люди, которые прикрываются ими. А здесь обижают нас. Каждый день, каждую семью они трогают здесь. И это определенные конкретные люди. Это и прокуратура, которая крышует преступников. Это кредитные союзы, которые незаконно у людей фактически воруют деньги, а попробуют тронь. Вы помните случай, вот этот мужчина брал э, заложницу, потому что деньги, которые он вложил, хотелось... Ого. Ну попробуйте снять. Там еще есть кончик в удочке, можно вытянуть. Попробуйте. Вот, поэтому меняю формат. Обидел вас.